В Чебоксарах презентовали книгу-альбом «История Чувашского края в уникальных архивных документах». Составители изучили более миллиона различных источников и выбрали наиболее значимые 100 документов. За помощью пришлось обратиться не только к коллегам из соседних регионов, но и Москвы, рассказывают составители книги-альбома, так как декрет об образовании чувашской автономии с подписью Владимира Ленина, например, хранится в столичном архиве, как и подлинник духовного завещания просветителя чувашского народа Ивана Яковлева. В свое время были те, кто даже подвергал сомнению авторства этого документа. Фонд Ивана Яковлева есть и в нашем архиве, личный фонд Ивана Яковлева, и часть документов разбросана по другим архивохранилищам страны, в том числе вот отдел рукописей Российской государственной библиотеки. Там тоже большое собрание документов Ивана Яковлева. И вот там представлен один из этих экземпляров его завещания. Потому что надо понимать, что завещание писалось тоже неоднократно, оно немножко переделывалось, и мы воспроизводим тот вариант, который в подлиннике хранится там. Это, еще раз подчеркну, собственноручный текст Ивана Яковлева. Перед нами достаточно сложная задача стояла именно перед составителями. Архивы у нас очень богатые, и поэтому самое главное, наверное, было выбрать из того массива источников, который у нас уже имелся, именно 100 уникальных, как мы их назвали, документов. Авторы издания признались, что книгу составляли, ориентируясь на массового читателя, чтобы она была интересна не только научным сотрудникам. На ее страницах отобразили наиболее важные вехи становления республики. Основной акцент сделали на современном периоде. В издании включили более 60 документов, связанных со столетней историей Чувашии. Книгу-альбом выпустили тиражом около 1500 экземпляров. Но Минкультура Чувашии изъявила готовность финансировать выпуск дополнительных изданий, чтобы в дальнейшем книги можно было передать школам и библиотекам республики.